Сегодня мы чтим память тех, кто пал за нашу великую страну, и отдаем честь тем, кто еще жив. В этот день мы вспоминаем всех, которые не вернулись с этой страшной войны. Нет такой семьи в нашей стране, кого бы эта страшная война не коснулась. Большое спасибо вам, низкий поклон ветерана за победу, за мир, который в нашей стране установлен вашими усилиями. Очень важно нам знать, что Бог послал это испытание за отступление от Бога. Дай Бог, чтобы Господь дал нам всем обладать мужеством, доброй волей и добрыми чувствами в укреплении нашего любимого Отечества. Храни всех вас, Господь! В небо глаза воспаленные, дети войны, в сердце маленьком горе бездонное, в сердце словно отчаянный гром, ленинградский гремит метроном, неумолчный гремит метроном, дети войны. Набивались в теплушки открытые, дети войны, хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба.